Одевай его на себя. Я понимаю, что вы в экипировке, но все равно. Чувствую себя хорошо, костюм теплый, как видно. Не замерз, ну, зная, что наши сотрудники всегда придут на помощь, вытянут, это греет душу. Ну, в роли пострадавшего, что кто окажется в такой ситуации, я бы хотел бы посоветовать, чтобы самое главное сохраняли спокойствие. Это хладнокровное спокойствие, пытаться не паниковать и вспомнить обычные навыки, чтобы попытаться поддержаться, на плаву помочь, попросить людей о помощи, которые ближе рядом. И попытаться самому самостоятельно выбраться из-за поломки либо с помощью других людей что надо сделать человеку который спасает вот который уже вытянул человека совершенно верно. пока он в воде там ты ничего ему не сделаешь надо сначала просто вытащить его с проруби этой затем переодеть если есть возможность такая дать горячий чай сладкий горячий чай ну и безусловно мобилизировать его где-то в какое-то теплое помещение. Ой, вы так...